Сегодня мы снова идем в лес. Каждую неделю у нас выходной. И каждую неделю лес выглядит по-разному. То нет снега вообще на деревьях, то все деревья вот так вот снегом заметены. У нас сегодня маленький походик в маленькой компании. Мы идем на костер. Будем жарить традиционную картошку и что-нибудь еще. Потому что погода отличная. Всего примерно -3, -5 обещают. Ветра нет. И даже будет переменная облачность. Когда мы из города выходили, было солнышко. А лес восхитительный. Сегодня такой заснеженный, бесшумный, красивый. Может быть, даже сделаем красивые фоточки у костра. Или слово какое-нибудь запишем. Следы маленького зайчика ведут нас вот туда вот, где много-много сухих поваленных деревьев. То есть короед жрет вообще все, за лесом не следят. Видите, все деревья полностью пожраны. Они падают, и у них сухие ветки. И вот как раз вот в таких местах мы устраиваем костер, чтобы не вредить живым деревьям и уничтожать деревья с короедом. Но снега здесь не по колено. Сейчас он утрамбовался, но сантиметров 30. Поэтому пробираемся просто по насту. Протоптали мы глубокую тропу. Здесь примерно по колено. Ползли мы долго по снегу. Смотрите, какая красивая у нас будет локация. Здесь мох и даже растет брусника. И еще вот тут у нас папоротник. Такая вот зеленая красивая стена, которой мы будем любоваться до наступления темноты. А потом поснимаем видосики или фоточки. Вот наша тропа уходит в дремучий лес. Вот оттуда мы пришли к такому поваленному дереву. В лесу сыро, очень много снега, и мы решили не заморачиваться и разжечь костер из таблетки, которая у нас осталась от охотничьего этого армейского пайка. Положили кусочек коры, ну сначала веток кучу, потом кусочек коры, и на кусочек коры, видите, таблетка уже разгорелась. Место новое, лежит поваленная сосна, и у нее корневища, от него, соответственно, будет тепло отражаться. Мы вот здесь вот будем сидеть. Вот эта елка тоже полностью упала. И прямо здесь вот куча дров, куча вот макушек с сухими ветками, которые мы уже отпилили. И дальше получается вот у нас еще поваленные полностью мертвые деревья. То есть повреждены короедом, соответственно, никакой опасности для леса мы вообще не представляем. Зато ветки сухие, их очень много, и они достаточно хорошо горят. А здесь вот макушечка такая, и у нее вот именно сухие веточки на самом верху. И вот уже костер пошел загораться. Кому холодный и снежный февраль с падающими снежинками с неба, а у кого уже весна, капель. У нас тут снег уже тает на бревнышке и начинает постепенно журчать ручьи. Видите, капельки капают. Прогорела первая партия дровишек. Наделала нам углей. Сейчас мы накидаем еще дров и уже начнем делать нашу любимую картошечку. Зашкварчало масло и закидываем картошку. Картошку желательно после того, как вы порезали, опустить в кастрюлю и промыть от крахмала. Тогда она будет еще вкуснее. И дальше процесс готовки, как вы знаете, занимает от 5 до 10 минут. Главное периодически помешивать, но не превращать это в кашу, а помешивать так, чтобы это все готовилось. Главное, чтобы масло кипело, тогда будет очень вкусно. Прошло минут 5, и уже все обжарилось. Доводим до хрустящей корочки и вынимаем. Готова вторая порция. Вторая порция даже не подгорела у нас, хотя вот издалека кажется, что она такая. На самом деле она ништяк. А вот первая порция, тут пару картошинок чуть-чуть обуглилась. А это уже тыква. Тыква вообще минуту готовится, но она сладкая, не всем нравится. Вот. Ой-ой-ой-ой. Процесс готовки очень простой, быстрый и особо много не надо дров. Пока мы греемся у костра, Мишку отправили на самое сложное. Снег в дебри, в лес. Заставили рубить дрова и таскать.
Он, конечно, сопротивлялся, но он самый маленький, поэтому самые высокие его туда победили, затолкали. Тебя и не видно, ты там прям спрятался. Вот так и партизанят маленькие люди. Снег то начинается, то заканчивается. Картошки мы наелись. И теперь готовим тыкву. Тыква вообще моментом. Там буквально 1-2 минуты можно вынимать. Вот процесс готовки. А вот готовый результат. Несколько минут, и сладкая тыква становится соленой. Саше очень нравится. Прям ему зашло. Теперь всегда так чувствую, будем готовить, да? И как блаженный гуру, танцы у костра с бубном. Сегодня мы раньше собираемся. Еще даже не стемнело. Время 5:30. Все уже наелись, напились. И фаер-шоу не будет.